Здравствуйте. Продолжаем программу «Яркие сны». Это 5-я практика, и сегодня я хочу предложить вам необычную медитацию. Это скорее мысленное путешествие, которое поможет почувствовать себя уютно, расслабиться и уснуть. Условия выполнения этой медитации обычные. Устройтесь удобно. Ощутите, как тело мягко расслабляется на кровати. И представьте, что вы поехали отдохнуть в горы, самостоятельно или с близким человеком. На улице зима. Пушистый снег укутал склоны и мягкими шапками лежит на лапах сосен и елей. После длительной прогулки по лесу вы возвращаетесь в свой домик. Вы немного устали и довольны прошедшим днем. Расчищенная тропинка петляет между сосен. Смеркается. Над склонами гор восходит луна и освещает их заснеженные склоны призрачным светом. Лунный свет причудливо играет на снежинках, которые кружатся в воздухе, падая с веток деревьев. Возможно, вы ощутите вкус легкого романтического настроения, когда будете наблюдать за их серебристым мерцанием. Легкий морозец. Воздух прозрачен и свеж. Вы можете почувствовать, как ваши ноги слегка проваливаются в свежевыпавший снег, а редкие танцующие снежинки касаются вашего лица и тают мелкими каплями на щеках. Вас окружают необычная глубокая тишина и покой. Так бывает лишь в безветренный зимний вечер на природе. Ни мерный скрип снега под ногами, ни тихий шорох падающих с ветвей снежных хлопьев не в состоянии нарушить эту безмятежность, а лишь подчеркивают ее глубину. Вслушайтесь в эту тишину. Отзывается ли она какими-то необычными ощущениями внутри вас? У большинства людей где-то в глубине сознания присутствует свой собственный источник тишины. И чаще всего можно вступить с ним в контакт на природе. В те минуты, когда все вокруг сохраняет безмолвие, замирает и успокаивается, а сознание устремляется вглубь и в поисках новых впечатлений неожиданно находит там собственную территорию спокойствия. Мерные шаги по тропинке и призрачный свет луны еще больше усиливают это состояние. Безмолвие как бы собирает, настраивает внимание, несет ощущение тайны и новых возможностей. Будет воображение. В этой тишине совершенно точно может произойти что-то необычное. И вы вслушиваетесь, всматриваетесь в нее и в свои ощущения, в надежде предвидеть этот момент. А где-то впереди вас ждет теплый уютный домик, спрятавшийся между соснами. Укутанный шапками снега темный деревянный сруб гармонично вписывается в ландшафт. Он был почти незаметен среди леса, но его выдают приветливо светящиеся окна, покрытые затейливыми узорами инея. И эти окна, за которыми играют тени и всполохи света горящего камина, словно являются границей между двумя волшебными мирами,
прозрачный мир ночи с его безмолвием и лунным светом, и мир тепла и уюта, в котором тоже живет тишина. Правда, это другая, теплая тишина. Она позволяет расслабиться, почувствовать себя дома, в безмятежности. И вот вы уже стоите на пороге, который отделяет таинственную тишину леса от домашнего покоя и безопасности. Задержитесь на мгновение, почувствуйте этот контраст, а затем можете войти внутрь. Умывшись и переодевшись, вы возвращаетесь в зал, где горит камин, а на столе уже дымятся чашки с горячим глинтвейном. Теплый воздух в доме наполнен приятным ароматом смолы. Его источают золотистые стены, сложенные из бревен. Мерно потрескивает огонь в очаге. Причудливые блики играют на стенах. Во всем этом есть что-то умиротворяющее, успокаивающее. Вас словно приглашают ощутить себя в безопасности и расслабиться. Большой пушистый ковер перед камином, напоминающий шкуру какого-то громадного доисторического животного, и кресло-качалка помогают удобно устроиться перед камином. А где бы вы почувствовали себя более уютно? В кресле? На ковре? Или, может быть, вы бы расположились на подушках, которые тоже здесь есть? Постарайтесь как можно ярче и отчетливее представить свои ощущения. Горячий глинтвейн согревает и запускает мягкую волну расслабления по телу. Это бывает так приятно — возвращаться после активной прогулки в теплый дом и испытывать легкую усталость. Понемногу расслабляются все мышцы, и сладкая, приятная истома наполняет все тело. Ощущение такое, что оно будто сделано из воска. И вот сейчас он постепенно тает и оплывает, и тело расслабляется так глубоко, насколько это возможно, чтобы вы чувствовали себя приятно и комфортно. Языки пламени танцуют на поленьях в камине. В этих движениях есть что-то древнее и завораживающее. Возможно, так наши далекие предки веками проводили вечера у очага в своих пещерах и домах. Это было то место, где они могли чувствовать себя в безопасности, в окружении близких людей. Они слушали сказки или интересные истории. И можно было позволить своему воображению унестись куда-то далеко-далеко, туда, где стирается граница яви и сна. И если вглядываться в огненные языки или смотреть, как переливаются тлеющие угли на поленьях, то можно увидеть причудливые образы, фигуры животных или людей. А фантазия подхватывает их
и соединяет в целые картины. Это почти как в детстве, когда перед сном вы разглядывали узоры на занавесках или на стенах, и они представали перед вами в новом свете, в виде загадочных замков или живых существ. И засыпающее сознание сплетало их в странные сюжеты. И внимание постепенно переносится на эти образы, а глаза стремятся закрыться. И можно почувствовать, как приятное ощущение тепла наполняет веки, и они тяжелеют, и так и хотят опуститься вниз. А взгляд как бы уходит вглубь, на внутренние образы и свои ощущения, и фокусируется на том, как это замечательно расслабиться у камина, слушать потрескивание угольков, вдыхать аромат разогретого дерева и погружаться в сладкую дрему и полусонные видения в этой уютной обстановке. А если сосредоточиться на своих чувствах, то можно испытать, как огненное тепло согревает лицо, и теплые лучики касаются его то здесь, то там. Сознание сначала пытается сконцентрироваться и понять, каким же будет следующее ласковое прикосновение, но постепенно сдается и отодвигает в сторону свое стремление все предвидеть и контролировать, и просто успокаивается и созерцает происходящее. Еще давным-давно люди заметили, что если долго смотреть на огонь, то сознание затихает и начинает просто наблюдать, ни во что не вмешиваясь, не оценивая, а просто наслаждается игрой образов и комфортными ощущениями. И я прошу вас позволить ему пойти еще дальше и постепенно погрузиться в приятное сновидение под тихое потрескивание камина и увидеть то, что вам бы хотелось, так, чтобы вы могли полноценно отдохнуть и восстановить свои силы.